Ассаламу алейкум ва рахматуллаху ва баракяту. Рада всех приветствовать на своем канале. От подписчиков часто поступают вопросы насчет детского кашля. Что делать, как с ним бороться при помощи народных методов, так как то, что аптечные средства от кашля различного химического происхождения зачастую детям вредят, также были смертельные исходы. Поэтому какие, травы, какие средства народные есть, чтобы помочь, в лечении этого недуга. Кашель, он бывает от разных причин и носит разный характер. И даже не всегда бывает легко определить его сущность и причину. Так некоторые болезни сопровождаются кашлем. Это и туберкулез легких, и при инфекционных детских заболеваниях, таких как коклюш, корь, ее осложнения, а также в вирусных различных этиологий кашля могут быть аденовирусы, различные вирусные пневмонии, гриппозный кашель может быть, аллергический кашель может быть, также неясные этиологии кашель может быть, паразитарные этиологии может быть кашель. В общем, причин очень много. Просто простуда может быть, какое-то охлаждение и так далее. Будем считать, допустим, что кашель как симптом, как его лечить, и при простудных заболеваниях, как лечить этот кашель. А если это какие-то детские инфекции, то там уже нужно главным образом также основную причину тоже еще на это смотреть. При кашле желательно, убрать эту всю пищу, в основном тяжелую пищу, а лучше перейти, на жидкое питание. Это, отвары, например, шиповника, также сухофрукты немного, а также можно костные бульоны оставить немного. И в основном детям, какие мы можем давать травы и другие народные средства. Самое простое, это, на фоне такого облегченного питания, соки, овощные немного с фруктовыми смешивать, сиропы, то есть отвары шиповника. Допустим, это, например, алтейный корень. Корень алтея, он обладает разжижающими мокроту свойствами, противовоспалительными свойствами. И его нужно, настаивать, не заваривать кипятком, а настаивать в теплой воде. Взять, например, 4 чайные ложки измельченных корней на 2 стакана воды тепленькой, залить на ночь, и уже утром можно принимать, алтейный корень, немного смешивать его с теплой водой и поить ребенка. До полстакана можно давать, в зависимости от возраста, с 1 столовой ложки до полстакана, уже если ребенок старше, 3 раза в день до еды. Также хорошим средством является коровяк обыкновенный, тоже такое растение с такими желтыми цветочками, может использоваться для успокоения кашля, особенно когда раздраженное горло. Он хорошо смягчает коровяк. Нужно эти цветочки взять, 1 где-то столовую ложку, и залить пол-литром кипятка. И настаиваться где-то 30 минут, полчаса. А потом, процедить и уже давать от 1 до 3 столовых ложек
можно давать за раз, в зависимости от возраста ребенка, 3 раза в день за час до еды. Следующим хорошим средством является анис обыкновенный. Это его семена. Анис обыкновенный, вот он тоже при воспалительных явлениях в трахее, при ларингитах, при бронхитах применяется. Также при детских инфекциях, такой как корь, тоже очень эффективно снимает вот эти воспалительные явления, слизистую стабилизирует, смягчает. Для этого берется, значит, 1 столовая ложка аниса, и она, значит, на стакан кипящей воды настаивается 1 час. И после этого можно процедить и пить по 1 до 2 столовых ложек 3 раза в день. И все смягчается, горлышко. Также хорошо молоко с содой можно тоже давать. Вот на стакан кипящего молока, значит, щепотку где-то соды, вот, на кончике чайной ложки соды добавить, вот, в теплом виде давать тоже ребенку. Или также можно на 100 мл воды взять пол чайной ложки соды и щепотку соли. Тоже можно таким, значит, такой жидкостью поить 2 раза в день натощак по полстакана. Тоже сода, она разжижающим действием обладает на мокроту. Кашель тоже облегчается. Также у нас вот в Узбекистане тоже табибы рекомендуют поить, значит, отваром сушеного инжира. Нужно, значит, на литр молока где-то 100 грамм сушеного инжира взять из расчета. Вот, дать покипеть, значит, после кипения минут 10 на слабом огне, а затем процедить и давать ребенку пить по полстакана. Тоже хорошо смягчает и выводит мокроту. Вот. Это средство с молоком тоже можно применять для детей. Также такое народное средство можно рекомендовать, как сливочное масло. Это 2 чайные ложки. Хорошие взять 2 желтка от яиц, значит, домашних кур. 2 желтка. Взбить хорошенько. Вот. И взять, значит, ложечку крахмала добавить туда. Вот, крахмал может быть картофельный. И 2 десертные где-то ложки меда. И по чайной ложке тоже давать 2-3 раза в день. Это тоже способствует смягчению, значит, и разжижению мокроты. При довольно-таки тяжелых кашлях, в общем, которые трудно купировать, длительно продолжающих уже, значит, такого характера, можно давать и исландский мох. Исландский мох тоже, его, значит, надо из расчета 1-2 чайные ложку на 150 мл кипятить минут 5 на маленьком огне. Можно лучше всего это делать в водяной бане. И это очень хорошее средство, но немного оно горькое, короче, но постарше детям можно давать. В общем, уговаривать выпить, это очень действенное тоже средство, и побочных у него нет эффектов, но кашель верно и хорошо лечит он. Также сборы трав можно взять. Это такие травы, как подорожник, мальва, крапива, мать-мачеха, хвощ полевой. Вот такие все травы, они обладают тоже разжижающим мокроту свойством. Вот, также противовоспалительными свойствами обладают.
в равных частях вот этих перечисленных трав можно взять и оттуда 1 столовую ложку на стакан кипятка, значит, заварить, настоять и тоже давать от 1-2 столовых ложек. Можно маленьким детям уже до где-то треть стакана, полстакана уже более взрослым детям можно давать. Иногда ночами сильный кашель тоже беспокоит, прям приступообразный, который детям не дает заснуть, то тогда можно взять в этом случае горячей воды 1 стакан и добавить туда 3 капли люголя, размешать хорошенько и вот, значит, в теплом виде уже ребенка попоить, чтобы он сделал несколько глотков, и это тоже способствует размягчению и остановке кашля. Также не забывать местное раздражающее лечение. Это значит лучше всего вот уже старшим детям можно банки, значит, ставить, а поменьше детям можно сделать баночный массаж, вот, нанести смесь из масла черного тмина и оливкового масла, их двоих соединить и, в общем, на грудную клетку нанести, и потом взять банку вакуумную, значит, отсосать, там 1-2 качка сделать уже, чтобы не сильно, чтобы скользила банка, и, значит, такой вот массаж делать, начиная от, значит, позвоночника, ну, параллельно позвоночнику, справа, слева, значит, в сторону ребер, таким образом, вот, что способствует эвакуации вот этого вот, значит, вязкого содержимого бронхов, мокроты. И чередовать надо, допустим, день банки, там, скажем, или баночный массаж, а на следующий день, значит, йодовые сетки поделать, вот. Если есть температура, это хорошо. Температура, значит, идет борьба с той или иной инфекцией и нейтрализация там вирусов и так далее. Если уже там чересчур температура, нужно смотреть на состояние ребенка, на состояние кашля. Если уже кашель переходит в такой вот кашель нехороший, там уже за помощью надо обратиться к врачу. В общем, в том случае, если температура, можно, значит, 40% взять спирт, ручки, ножки ребенку растереть, не закрывать. Вот. А так еще можно давать гранатовый сок, тоже способствует снижению температуры по 1, по 2 столовые ложки, по полстакана, там детям постарше. Лимонного сока можно давать, чаи с лимоном можно давать. Вот таким образом.